Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. 15 украинских военных погибли и 49 получили ранения за прошедшие сутки в зоне АТО. Об этом сообщил спикер инфоцентра СНБУ Андрей Лысенко. По его словам, российские войска и боевики продолжают наступать. Скопление их подразделений зафиксировано в Донецке, Амвросиевке, Старобешево, Гусельщиково, в Новоазовске и Марке Донецкой области. А также в поселке Победа, Новосветловке, Хрящеватом Луганской области и в самом Луганске. В течение суток украинские военные 22 раза вступали в огневой контакт в районах 11 населенных пунктов. Это Георгиевка, Лутугина, Мариинка, Вергунский разъезд, Шишкова, Верхнетроицкая, Андрианополь, Желтая, Тоненькая, Ленина, Победа и аэропорт Донецк. Вчера ночью в районе населенных пунктов Раздольная, Васильевка и Староласпа шли жестокие бои сил Национальной гвардии с захватчиками. Кроме этого, Лысенко заявил, что места дислокации Силото были обстреляны из смерчи с территории Федерации. Близ Ленина из засады российские военнослужащие открыли огонь по медицинской колонии украинских войск. Автомобили, которые имели соответствующую маркировку. В то же время наши военнослужащие производят перегруппировку сил, подтягивают резервы и наносят противнику ответные удары. Таким образом, было уничтожено 50 боевиков, одну установку ГРАД и несколько единиц автомобильной техники противника. Боевики трижды атаковали украинских пограничников под Мариуполем. Об этом сообщают в Госпогранслужбе. Так, в результате боев в районе поселка Саханка один пограничник погиб и трое получили ранения. Благодаря слаженным действиям пограничников и гвардейцев атака россиян была отражена. Еще одно столкновение произошло возле населенного пункта Роза-Люксембург. Потерь с нашей стороны нет. Шли бои и в районе населенного пункта Безымянное. Российские наемники понесли потери и отступили. Еще 11 бойцов сил АТО вышли из окружения под Иловайском. Об этом сообщил командир батальона «Донбасс» Семен Семенченко. Сейчас их доставляют в госпиталь. Напомню, в Иловайске продолжается операция по выводу из окружения украинских бойцов. По словам советника главы МВД Украины Антона Геращенко, там было задействовано порядка 500 украинских солдат. Согласно данным Днепропетровской ОГА, под Иловайском погибли до сотни бойцов сил АТО. 20 раненых украинских военных, в том числе вышедших из-под Иловайска, отправили на лечение в Германию. Об этом сообщил директор военно-медицинского департамента Минобороны Украины Виталий Андронатий. По его словам, этого удалось достичь благодаря договоренностям между президентом Украины Петром Порошенко и канцлером Германии Ангелой Меркель. Для Мы еще перевезли порядка 15 пациентов из других госпиталей. С Харьковского, с Днепропетровского для того, чтобы охватить все регионы. В результате было отобрано 11 лежачих и 9 более легких сидячих пациентов, то есть всего 20 человек которые сегодня бортом Буддесфера полетят в Германию на лечение. Верховная Рада отменила таможенные пошлины на ввоз в Украину продукции оборонного назначения. Соответствующие изменения были внесены в таможенные и налоговые кодексы. Благодаря принятию этих законопроектов ввоз на территории Украины продукции оборонного назначения будет значительно упрощен, что в свою очередь позволит обеспечить современным вооружением и военной техникой все подразделения, участвующие в АТО. Подробности работы нашей Верховной, сегодняшней Верховной Рады узнаем у нашего корреспондента Анны Каменевой. Она находится в парламенте. Аня, здравствуйте. Здравствуй, тебе слово. Здравствуйте. Вика, хотелось бы начать с политических новостей из парламента. Партия УТАР будет идти на выборы вместе с блоком Петра Порошенко. Об этом сегодня заявил глава фракции УДАРа Виталий Ковальчук. По его словам, сейчас идут консультации, в каком же формате будет проходить это, поскольку такое объединение может привести к тому, что партия УДАР самоликвидуется и сольется с блоком Петра Порошенко. Но окончательные результаты таких консультаций депутаты обещают обнародовать уже до 15 сентября. Ну а в то же время фракция Батькивщина говорит, что не будет создавать коалицию до выборов, что предлагал всем демократическим партиям президент Петр Порошенко. По словам главы фракции Батькивщина Сергея Соболева, сегодня стоит вопрос о том, что коалицию можно создать только после выборов, уже непосредственно здесь, в сессионном зале. Ну а что касается избирательного законодательства, то сегодня депутаты так и не смогли внести технические изменения в него. Речь идет о усилении охраны окружком об участков и бюллетеней, а также о праве ЦИК изменять местонахождение и, ограни... и границы округов. Кроме того, в этом, этот документ предусматривает сокращение расходов на проведение выборов народных депутатов на 300 миллионов гривен. В частности, предлагалось сэкономить на оплате предвыборной агитации в средствах массовой информации. Но этот законопроект депутаты, еще раз повторюсь, дважды провалили. И таким образом выборы, будут, выборы народных депутатов будут стоить в Украине 964 миллиона гривен. Об этом сообщил министр финансов Александр Шлопак по его словам. И, и предложил сразу же депутатам проголосовать за соответствующий закон о выделении этих средств в ЦИК. Но депутаты это не поддержали. И на этот момент ЦИК остается без денег на проведение выборов. Ну и хотелось бы отметить, что сегодня депутаты также провалили закон о возможности запрета российских телепрограмм или вообще российских телеканалов, запрета трансляции их на территории Украины. Это те телеканалы, которые ведут информационную войну против нашей страны. Предлагалось, что Совет по вопросам телевидения и радиовещания получит больше полномочий. Прошу послушать прямую речь. Мы вводим ответственность провайдеров, так как они не выполняют это решение. И, соответственно, у Совета появляется возможность в судовом порядке адекватно реагировать на провайдеров, например, забирать у них лицензии, то есть работать на этом рынке. Этот законопроект о возможности запрета трансляции российских, российских телеканалов, также два законопроекта, касающиеся выборов, депутаты рассмотрят еще раз вернут, попытаются вернуться к их рассмотрению уже на вечернем заседании, которое начнется через час. Но ну и что касается еще утрен, утреннего собрания, хотелось бы отметить, что депутаты все же вернулись к рассмотрению вопроса об отставке министра экономического развития Павла Шереметы и приняли это решение. За проголосовало 252 парламентария. Я напомню, что Павел Шеремета сам написал заявления по собственному желанию. Также депутаты э, вернулись к ранее проваленному, э, проваленному решению о своей работе и все же приняли решение о том, что они будут работать только по вторникам, неделя через неделю будут работать здесь, в сессионном зале, в пленарном режиме, но только э, с одним изменением в четверг. В этот четверг соберется э, парламент для того, чтобы провести закрытое заседание вместе с силовиками. Но я напомню, что сегодня ожидался приход Валерия Гелетея, министра обороны, с отчетом о проход... про... проведении антитеррористической операции и, в частности, о Беловайском котле. Но, по словам Сергея Соболева, главы фракции «Батькивщина», э, Вчера такой отчет министр обороны уже сделал на закрытом заседании Генштаба с участием президента, премьера, спикера парламента и лидеров фракций. Поэтому его приход уже ожидается в четверг на закрытое заседание. Депутаты отмечают также, что возможно в четверг будет еще раз поднят вопрос о возможности ведения военного положения в Донецкой и Луганской областях. Ну и сейчас в парламенте перерыв. Депутаты соберутся на работу и продолжат ее уже через час. Спасибо, Аня. Напомню, с нами на связи была наш парламентский корреспондент Анна Каменева. Генсек Совета Европы Турбьорн Ягланд помогает освободить украинцев, задержанных в России. Об этом сообщил министр иностранных дел Павел Климкин по результатам встречи с высоким европейским чиновником. Речь идет о летчице Надежде Савченко, режиссере Олеге Сенцове и других. Также на встрече обсуждался вопрос подготовки плана сотрудничества на 2015-2017 годы между Украиной и Советом Европы. При этом Ягланд также отметил, что наша страна столкнулась с открытой агрессией и пообещал во время визита в Москву поднять вопрос об обязательствах стран-членов Совета Европы по соблюдению прав человека. ЕС подготовит новые санкции против России до 5 сентября. Об этом в эфире одного из украинских телеканалов заявил представитель Киева при Европейском Союзе Константин Елисеев. При этом он объяснил, вторжение российских войск в Украину было неожиданностью для Брюсселя, и теперь странам Евросоюза нужно время, чтобы все осознать и приготовиться к новой волне санкций против Москвы. При этом речь идет не только об экономических санкциях, но и об ограничении доступа для России на финансовые рынки. Также Брюссель рассматривает и возможность лишить Москву права проводить чемпионат мира по футболу в 2018 году. Франция может отказаться от поставки «Мистрали» России. Об этом заявил президент страны Франсуа Олланд. Если напряжение будет расти, а выход найти не удастся, то Париж задумается о пересмотре контракта на более чем полтора миллиарда долларов. Напомню, Франция планировала доставить в Россию один из двух вертолетоносцев уже этой осенью. В случае отказа от выполнения обязательств по контракту Парижу придется заплатить Москве огромную неустойку. Еще одним источником реверсных поставок газа стало больше. После Польши и Венгрии сегодня официально Украина начала получать голубое топливо из Словакии. Эту информацию подтвердил руководитель нафтогаза Украины Андрей Коболев. Под председательством премьер-министра Украины Арсения Ценюка, премьер-министра Словакии Роберта Фица и директора по энергетическим рынкам в Еврокомиссии Клауса Дитер Борхарта состоялся запуск газопровода вояны Ужгород, благодаря которому Украина сможет получать до 10 миллиардов кубов топлива в годовом исчислении. С этого дня объем поставок должен составить 27 миллионов кубометров газа ежесуточно. Гривня укрепляется. Торги на межбанке по доллару США открылись с продолжающимся падением котировок. 12,50 покупка и 12,90 продажа. В Национальном банке Украины отмечают. Это стало результатом введения сегодняшнего дня постановления финрегулятора номер 540 о введении дополнительных механизмов для стабилизации денежно-кредитного и валютного рынков Украины. Согласно документу, 2 сентября валюта по платежным картам будет выдаваться только в гривневом эквиваленте. НБУ ввел обязательно конвертацию денежных переводов без открытия счета в гривне. Если переводы идут на текущий счет, то они будут выплачиваться в иностранной валюте, но не более чем 15 тысяч гривен в эквиваленте в день. Также НБУ замедлил процедуру покупки инвалюты на межбанковском валютном рынке. Кроме того, постановлением запрещается досрочное погашение кредитов, займов в иностранной валюте по договорам с нерезидентами и операции без поставки валют на межбанке. Нацбанк на три месяца продлил ограничения на продажу наличной валюты населению. За сутки один человек в одном банке может купить валюту не более чем на 15 тысяч гривен в эквиваленте. Также и банки с валютных депозитов будут выдавать не более 15 тысяч гривен в эквиваленте в день. В нацбанке отмечают применение новых механизмов позволит не допустить использования финансовой системы для отмывания средств финансирования терроризма, а также поспособствует урегулированию ситуации на валютном рынке. Если операция идет на сумму свыше 150 тысяч, она попадает через счет, осуществляется полная идентификация, и человек получает иностранную валюту в том виде, в котором есть. Все суммы до 150 тысяч принято решение, что они будут конвертироваться только в национальной валюте. Мы бы очень не хотели, чтобы в столь сложных ситуациях, в которых сейчас находится страна, были комментарии об использовании системы Украинской национальной банковской системы в операциях по финансированию терроризма, по отмыванию день и так далее. Сегодня исполняется ровно 18 лет, как в Украине стартовала денежная реформа, и мы впервые увидели свою национальную валюту. И хотя первые образцы новой денежной единицы были изготовлены еще в 1992 году, дать гривне официальный старт решили после обоздания гиперинфляции. В первый же день реформы были пересчитаны скупонокарбованцев в гривню все цены, тарифы, зарплаты, пенсии, стипендии, средства на счетах предприятия, а также вклады граждан. Курс обмена 100 тысяч карбованцев за одну гривну. 15 дней эти две денежные единицы еще ходили в обращение одновременно. Но уже 16 сентября и до сих пор гривня является единственным законным средством платежа на территории Украины. А благодаря денежной реформе страна получила один из важнейших атрибутов государственности национальную валюту. Ну и пока на этом все, увидимся.